Всем привет, с вами Дима. Я... И у меня хорошее известие. Сейчас я с братом в мире моем. Так. Нам счастье один у нас. Мак есть. Постой, тайм-аут. Тайм-аут. Тёма, идем. Дима, у деревянного меча больше урона, чем у каменной кирки, представляешь? Да я знаю, у меня тут, кстати... Подойди. Я стою к тебе. Интересно. Тём, Не знаю, как ты, я пошел. я тебе кое-что подарил. Я хочу тебе кое-что из Барнаута подарить. Я посмотри в сундук рядом с печкой. Что там? Спавнер с яйцом. Скажи спасибо. Спасибо, Артём. Вот тебе. В сундуке. В том же. Зачем мне цветы? Это тебе подарок. Короче, Дима, говори, что делать. Ты можешь пойти туда вверх. Зачем? У меня нету камня. У меня только 5 блоков земли. Тёма! Вон булочник пока порой. Ты мне ответь на вопрос. Дашь ли ты мне алмазы? Извини, нету. Алмазов нету. Пока. Я пока. Алло. Дима, тут у тебя генератор сломался. Дима. Во, починил. Короче, Дима, оривидерчи, бэйби. Goodbye, оривидерчи и пока. Ты зачем? Что сделал? Чё я на мосту типа спавнюсь? Таран. Мальчишки, я пошла мыться. Можно компьютер? Да. Пока я мой. Пока. Умыть смылился. Так, ну а мы пока братец смылся, повысаживаем
пшеницу. Не переживай, мой хороший. Твой велосипед не отправится на помойку. Правда? Мы выкидываем только то, что сломано. А хорошую вещь можно кому-то отдать. Ты не против? Конечно, не против. Итак. На велосипедике Алфаса теперь будет кататься сын дяди Кекса. Спасибо. Вот это да! Пончик радуется моему велосипеду прямо как я, когда был маленький. Вот так котята узнали, что старые вещи не всегда становятся ненужными. Они могут принести радость новому хозяину. В одном маленьком городе жил котенок Коржик, его братик Компот и их сестренка Карамелька, а еще много других веселых котят. Коржик, Карамелька и Компот. 3 кота. Домик на дереве. Однажды папа вместе с котятами мастерил скворечник. Ну, домик для птичек готов. Осталось повесить его на дерево. Можно не только скворечник повесить, но и целый дом для котят построить. Помню, когда я был маленький. Так, ну все. Так. Что это он делает? А, понятно. Мой брат вешал гложи вещи, чтобы в инвентаре было чисто.
Так, куда это мой брат намылился? Я пока модернизирую. Так, мы ползем, пока мой брат откашет. Накидывают. Так, там у нас Артем, ресурсы не пропадут. Настройки. Теперь мы останемся тут навсегда. Так. Не надо сдаваться, котятки, и у нас все получится. Подается в сухую ветку. Смена. Временно. Песни. Ого. Куда? Мы должны уже. Были.
Ну, проверим. Мгм. Скинем-ка в этот раз моему братцу золото, его плоть. Так, и что, пожалуй, нити тоже. Кости. Я сказал кости. Так, настройки. Так. Нужно покопать булыжник. Давайте пока что рисую фукашер, если что.
Эн. Ой. Это мой спаунпоинт. Павлы.